На примере турбины 2.7.6, с чем я связываю этот свист, который в турбине идет. Люфт в воротах появляется. Соответственно, когда он ее перекрывает не полностью тягой вакуумной. В таком положении он ее держит. Вон даже видно пропуск ее. Вот он. Мотор 157 с ремонта после отдавали турбины в ремонт. Что было сделано? То есть они его перевтулили и убрали тем самым этот люфт. То есть здесь он полностью отсутствует. Вот теперь вопрос. Уберу этот свист ремонтом турбины или нет?